комнате воцарилась полная тишина, и тут Тэйон разрыдался из-за подарка, который ему преподнес Чингук. Еще несколько секунд назад в комнате было шумно, смех, поддразнивание, знакомый хаос, который сопровождал BTS повсюду. Тэйон стоял в центре, вежливо улыбаясь, принимая шутки и небольшие подарки с присущей ему теплотой. Все казалось нормальным. Слишком нормальным. Затем Чингук шагнул вперед. Он почти ничего не сказал. Никаких игривых комментариев. Никакой улыбки. Просто тихий взгляд, от которого остальные постепенно замолчали один за другим, еще до того, как подарок перешел из рук в руки. Что-то изменилось. Тэйон тоже это заметил. «Почему ты такой серьезный?» Тихо рассмеялся он, пытаясь разрядить обстановку. Но Чингук лишь покачал головой и протянул коробку. В тот же миг, как Тэйон открыл ее, его улыбка застыла. Внутри не было ничего броского или дорогого. Это было что-то личное, очень личное, что-то, что мог помнить только Чингук, что-то, связанное с моментом, который, как думал Тэйон, все забыли. В комнате воцарилась полная тишина. Руки Тэйона задрожали. Он попытался отмахнуться от этого смехом, быстро моргая, но голос его подвел. Плечи поникли, и прежде чем кто-либо успел остановить слезы, они потекли по его щекам. «Я не думал, что ты это помнишь», – прошептал он. Чингук наконец заговорил тихим, но уверенным голосом: «Я никогда не забывал». И тут же задвигались камеры. Никто не прервал. Остальные участники молча наблюдали, понимая, что становятся свидетелями чего-то искреннего, чего-то настоящего, чего нельзя было спланировать или поставить по сценарию. Тэйон закрыл лицо руками, потрясенный, и Чингук без колебаний подошел ближе. В тот момент это были не BTS, мировые иконы. Это были просто два человека, стоящие в тихой комнате, связанные воспоминаниями, слишком тяжелыми, чтобы их больше скрывать. И все знали, что это не просто подарок. Это было признание без слов. Тэйон пытался дышать ровно, но в груди сжимало. Предмет в его руках весил гораздо больше, чем должен был, не из-за того, что это было, а из-за того, что это символизировало. Несколько лет назад, в один из самых трудных периодов их жизни, Тэйон упомянул об этом лишь однажды, поздно ночью. Ни камер, ни персонала, только усталость и искренность, ускользавшие сквозь щели. Тогда он посмеялся, отмахнувшись, как будто это не имело значения. Но Чингук прислушался. «Я думал, ты забыл», – тихо сказал Тэйон, его голос все еще дрожал. «Я думал, это не важно». Чингук снова покачал головой. «Ты сказал это, когда тебе было больно. Это сделало это важным для меня». Остальные участники обменялись взглядами. Они не вмешивались, но и не могли отвести взгляд. Это не было представлением. Не было сценария, не было шутки, чтобы смягчить момент. Тэйон вытер слезы, пытаясь взять себя в руки, но эмоции не сходили с ума. «Вы не представляете, как много это значит», — признался он. «Я даже не знал, что мне это нужно до сих пор». Чингук слабо улыбнулся, с облегчением, почти сам растроганный. «Я просто хотел, чтобы у тебя было что-то, что напоминало бы тебе, что ты не был одинок тогда. И ты не одинок сейчас». В этот момент Тэйон окончательно сломался. Он шагнул вперед и крепко обнял Чингука, прижавшись лицом к его плечу. В комнате воцарилась тишина из уважения. Ни аплодисментов, ни поддразниваний. Только понимание. Один из участников наконец прошептал: вот почему мы все еще вместе». Камеры возобновили съемку. Смех вернулся, но что-то изменилось, потому что все в комнате понимали, что этот подарок – не просто дружба. Он – память, верность и связь, зародившиеся в моментах, которые миру никогда не суждено было увидеть. И для Тэйона это имело решающее значение. Объятия затянулись дольше, чем кто-либо ожидал. Когда они наконец отошли друг от друга, Тэйон издал дрожащий смех, смущенный слезами, но не в силах скрыть, насколько глубоко он был тронут.
Он продолжал смотреть на подарок, проводя по нему пальцами, словно боясь, что он может исчезнуть. «Помнишь ту ночь?» — тихо спросил Чингук. Тэйон замер. Конечно, помнил. Это было много лет назад, после напряженного графика, после того, как в интернете накопилась критика, после того, как усталость наконец взяла верх. Тэйон сидел один, глядя в никуда, убежденный, что должен быть сильным, даже когда чувствует пустоту. Тогда он не плакал. Он не жаловался. Он сказал всего одну фразу, почти в шутку: «Иногда я думаю, заметил бы кто-нибудь, если бы я на время исчез». Он никогда не думал, что кто-то воспримет это всерьез. Но Чингук воспринял. «После этого я не спал», — продолжил Чингук, едва слышно. «Я все время думал о том, что ты сказал. Я не знал, как тебе помочь тогда, поэтому пообещал себе, что буду помнить». Комната стала тяжелее. Тэйон тяжело сглотнул. «Я не знал, что ты носишь это в себе», — признался он. «Я даже не помнил, что говорил это». «Вот в чем дело», — ответил Чингук. «Когда тебе больно, ты забываешь слова, которые говоришь. Но те, кому не все равно, не забывают». Глаза Тэйона снова наполнились слезами, на этот раз быстрее. Он кивнул, не в силах произнести ни слова. Годами фанаты гадали об их связи, об общих взглядах, тихих жестах, моментах, которые казались слишком глубокими, чтобы их объяснить. Но это выходило за рамки того, что когда-либо фиксировали камеры. Речь шла о выживании, о том, чтобы заметить человека, когда он тихо ломается. Один из участников наконец откашлялся, пытаясь разрядить обстановку. «Вы двое заставите всех плакать», — тихо пошутил он. Но никто сразу не засмеялся, потому что теперь все поняли. Этот подарок был не о настоящем. Он был о прошлом, которое Чингук отказывался забыть, и о будущем, которое он молча оберегал. Тэйон наконец заговорил, его голос был ровным, но эмоциональным. «Спасибо, что видели меня, даже когда я не просил, чтобы меня видели». Чингук кивнул. «Всегда». И в тот момент, как позже скажут фанаты, казалось, что мир замер на несколько долгих секунд. Никто не двигался. Обычно такие моменты прерывались смехом, поддразниванием или шуткой, чтобы разрядить обстановку. Но на этот раз даже BTS не знали, как прервать то, что только что произошло. Намджун первым отвел взгляд, сжав губы, словно пытаясь успокоиться. Чимин быстро моргнул, глаза его заблестели. Юнги уставился в пол, скрестив руки, впитывая тяжесть воспоминания, которое только что раскрыл Чингук. Джин медленно выдохнул, кивнув себе, словно наконец понял что-то, что никогда не произносилось вслух. Это была не неловкая тишина. Это было уважение. Тэйон стоял тихо, все еще держа подарок, его эмоции наконец улеглись. Слезы перестали литься, но выражение его лица изменилось, стало мягче, легче, словно с его груди сняли тяжесть. «Я не знал, что кто-то заметил», — сказал он, сам нарушая тишину. «Правда, не знал», — без колебаний ответил Чингук. «Я всегда замечаю». Именно тогда настроение полностью изменилось. Чимин первым шагнул вперед, снова обняв Тэйона. «Вы не можете просто так исчезнуть», — тихо сказал он, полушутя, но совершенно искренне. Один за другим участники группы сближались. Не для камер, не для фанатов, а для него. На мгновение BTS перестали смотреть на мир. Они смотрели друг на друга. Позже фанаты пересматривали этот ролик снова и снова, замечая детали, о которых никто не говорил. То, как Чингук поглядывал на Тэйона, чтобы убедиться, что с ним все в порядке. То, как Тэйон оставался рядом с ним после этого. То, как шутки участников звучали мягче, чем обычно. Эйяр и Муай сказали бы, что это было по-другому. И они были правы. Потому что иногда самые сильные моменты BTS — это не громкие. Это тихие моменты, когда любовь проявляется без зрителей. Когда забота доказывается без слов. И когда один подарок говорит все, что никогда не было сказано вслух.
За окном начал мягко падать снег. Мелкие белые хлопья медленно опускались, прилипая к стеклу, словно тихие напоминания о том, что год действительно подходит к концу. Внутри комнаты свет мягко мерцал, отражаясь от украшений и оберточной бумаги, разбросанных по полу. Тэйон все еще держал блокнот. Он держал руку над ним, словно боясь, что если отпустит, момент может исчезнуть. Чингук стоял рядом с ним, спрятав руки в рукава толстовки. «Я тут подумал», — тихо сказал Чингук. «Этот год научил меня кое-чему». Тэйон поднял глаза. «Чтобы мы не выглядели сильными, нам все равно нужен кто-то, кто напомнит нам, что у нас все хорошо». Тэйон медленно кивнул. «Итак», — продолжил Чингук, — «давай дадим обещание». Участники посмотрели на него. Чингук протянул мизинец. «Когда все кажется тяжелым», — сказал он, — «мы больше не будем держать это в себе». Тэйон слабо улыбнулся и сцепил свой мизинец с мизинцем Чингука. «Больше никаких притворств, что все хорошо», — добавил Чингук. «Больше никаких улыбок, несмотря ни на что». «Обещаю», — тихо сказал Тэйон. Чимин улыбнулся. «Значит, теперь это станет общим правилом». Намджун кивнул. «Кажется, справедливо». Джин поднял руку. «А тот, кто нарушит правила, купит еду для всех». Они рассмеялись, тихо, нежно. Но обещание осталось в силе. Обещание, данное не для камеры, не для фанатов, а друг для друга. Под рождественскими огнями 7 человек пообещали защитить 7 сердец. И почему-то это казалось самым важным подарком из всех. Утренний свет медленно проникал сквозь занавески. Рождественские украшения все еще слабо светились, хотя ночь уже прошла. Оберточная бумага валялась по полу. На столе стояли пустые чашки, и все вокруг казалось тихим и мирным. Тэйон проснулся первым. Он немного посидел на диване, затем потянулся к темно-синему блокноту, который ему дал Чингук. Он открыл случайную страницу. «Даже в те дни, когда ты не чувствуешь себя сильным, ты все равно сильный». Он улыбнулся. Не улыбкой для камеры. Настоящий. На кухне Чингук варил кофе, все еще в толстовке, с растрепанными волосами и полусонными глазами. Тэйон подошел. «Доброе утро», — тихо сказал Чингук. «Доброе утро», — ответил Тэйон. На мгновение они просто стояли. Затем Тэйон тихо сказал: «Я прочитал твой блокнот». Чингук слегка замер. Тэйон кивнул. Это помогло. Чингук с облегчением улыбнулся. Из-за них выглянул Чимин. «Так, мы все еще эмоциональны или можем уже поесть?» Все засмеялись. А Рэм потянулся. «Новый год, новое правило», — сказал он. «Больше никаких ношения вещей в одиночку». Джин взял тарелку. И еще еды. Они собрались за столом, уставшие, немного неряшливые, в теплой и искренней атмосфере. И на этот раз никто не плакал. Они просто улыбались, потому что знали, что бы ни принес следующий год, они встретят его вместе. 7 сердец. Одно обещание. И Рождество, которое тихо изменило все. Несколько недель спустя, когда рождественские украшения уже убрали и расписание снова стало напряженным, Тэйон сидел один в зале ожидания перед репетицией. В комнате было тихо. Он полез в сумку и достал темно-синий блокнот. Он открыл новую чистую страницу и впервые написал в ответ: «Сегодня был утомительный день, но я помнил твои слова. Поэтому я не сдался». Он сделал паузу, а затем добавил еще одну строчку: «Спасибо, что осталось». В тот же вечер Чингук получил фотографию на свой телефон. Это была фотография страницы из блокнота, без подписи, без объяснений. Просто слово. Чингук долго смотрел на экран. Потом улыбнулся. Не для камеры, не для кого-либо еще, просто тихо про себя. Потому что некоторые обещания не нужно произносить вслух.
Некоторые моменты не нужно показывать. А некоторые Рождества меняют все навсегда. Прошли месяцы. Графики стали плотнее. Сцены стали больше. Мир стал громче, но кое-что тихо оставалось неизменным. Тэйон все еще носил блокнот в сумке. Перед выступлениями он иногда открывал его на случайной странице всего на несколько секунд, а затем снова закрывал, словно только что напомнил себе о чем-то важном. Чингук это заметил. Он ничего не сказал. Он просто стоял чуть ближе к сцене. Подольше смотрел в глаза. Первым улыбнулся. Однажды вечером, после долгой репетиции, Тэйон наконец заговорил. «Знаешь», — тихо сказал он, — «твой блокнот. Он действительно изменил мои дни». Чингук выглядел удивленным. «Правда?» Тэйон кивнул. «Это сделало меня добрее к себе», — улыбнулся Чингук. «Тогда это того стоило». Они постояли так мгновение. Не драматично, не шумно. Просто два человека, которые тихо понимали друг друга. И где-то между всеми огнями, шумом и аплодисментами оставалась простая истина: некоторые подарки не приходят в коробках. Они приходят в словах. И подарки умирают, оставаясь, и они живут дольше, чем любой сезон. Это Рождество никогда не было опубликовано в качестве заголовка. Оно никогда не было написано по сценарию. Оно никогда не предназначалось для того, чтобы стать вирусным. Но оно тихо что-то изменило, потому что с той ночи Тэйон стал чувствовать себя немного спокойнее. Чингук стал улыбаться с большей уверенностью, а BTS стояли с большим пониманием. Не потому, что они были идеальными, а потому, что они решили остаться друг ради друга. И, возможно, в этом и заключается истинный смысл Рождества. Не в огнях, не в подарках, не в шуме, а в тот момент, когда кто-то смотрит на тебя и говорит, что ты важен и ты не одинок.